Кто из вас скажет? Так, председатель городского союза советских офицеров Лаврентьев. Да, очень жаль, конечно, что такие люди уходят. Он у нас был активным членом Союза советских офицеров, постоянно участвовал на мероприятиях, очень был уважаемым человеком в нашей среде. Как я знаю, он был полковой старшиной, служил в горячих точках. Даже он является Турган, Почуварский, дворянин. Он унаследовал наследство своих родственников, давних родственников. Поэтому такая должность, такая честь будет передаваться из поколения в поколение. Вот он имеет такую должность. Жить бы жить ему, конечно, но, видишь, беда. Беда приходит неожиданно. Хотя, говорят, смерти ожиданной тоже не бывает. Но что делать? Пусть будет земля пухом, царство ему небесное. Юра Дадиков, член Союза советских офицеров, член Союза писателей. С Анатолием мы последних лет 15, ну, наверное, все 20, очень плотно были знакомы. Тесно дружили, наверное. Да, и знакомы, и дружили, очень дружили. Нас объединял и Союз советских офицеров, и Союз писателей, и Тургранат дворянства. И по моей рекомендации его взяли в Союз писателей. После он еще книги не выпустил, он был в Союзе писателей. Он такой хорошей книги написал, я его специально дар памяти, как он выпустил вот эту книгу. Тваньял Юрат Наврамангас. У него себе дополнение набирался материал, но не успел из-за болезни. И этот, как говорится, один тут он, вот его фото, чтобы этот держи. И вот его фото, он здесь, в этой тонкой книге, он все упомянул про свою деревню, про свой род. Это беседная книга. И я думаю, вот он мне еще дарственную надпись дал. Ну, вторые книги теперь нам придется живым выпустить. Нам его не будет хватать. Что могу сказать? Он очень достойно прожил, очень даже. И как боец не мучился, пошел к другу и смерть там забрал. Некоторые мучились бы, значит, на том свете очень был нужен. Его не будет хватать. У него двое детей, внуков. Я от него никогда не слышал никаких жалоб. Абсолютно. Он настоящий воин был, и настоящий культурный, воспитанный, чуваши, полгода Украины, и как офицер, и как этот. Очень жаль. 61 год – это небольшой возраст. Когда ему 60 лет отметили, мы даже думать не могли, что он так может рано уйти. Очень Но Ильин Виктор Алексеевич, депутат Государственного совета 2-5 созывов, первый секретарь Чебоксарского горкома КПРФ, 10 лет почти проработал. Вот Анатолий, как раз мы познакомились, когда он был секретарем первичной организации, нашей самой крупной и, в общем-то, очень активным всегда был. Вот, для меня он чистый, честный человек. Светлый человек. Сейчас. Ну и таким останется он. В памяти нашей, да. Я его тоже также несколько лет знал. Очень часто жалко. Встречались у Михаила Николаевича Юхмы. Да, очень жалко, конечно, что он так. Ну, мучился. Конечно, мучился, так долго мучился. Но оптимизм не терял. Всегда для меня, я говорю, как-то вот, на 9 мая, наверное, к сожалению, вот жизнь такая наша, да, редко встречаемся, редко общаемся. Ну, это по телефону часто, но наяву чуть-чуть, вот, когда виделись, в начале года, по-моему, мы виделись и так далее. Но, в общем, пока, говорит, вот, кроме чая, говорит, больше ничего не разрешает. Говорит, надо, говорит, посидеть, пообщаться, говорит, и так далее. Вот так вот мы собирались, к сожалению. Так, плохая новость уже услышали. Светлая память. Светлая память, да. Просто очень жалко, что такие люди уходят. Желаю. Где ему инсульт прихватил? Он к гостю Новоюшка куда-то ходил кому-то. Он подниматься стал по лестнице.
И вот так упал на лестницу. Вот не лицом упал, А. а спиной вот так упал. И это Ну, всё что-то случилось, видать, с ним сердцем. Спровоцировал. Пока скорую помощь вызвали, пока чего, и опять он скончался. Да не знаю результат какой. Вскрыли, наверное. Инсульт сказали? А? Мужаев сказал инсульт. Инсульт, может быть, вот как раз. Но он раз шел, почему-то, главное, лицом не упал. Да, лицом Как-то был- или повернуться да. хотел. Вот так упал, говорит, так и лежал на лестнице. Ну, что инсульт, значит. Вот так и получилось. Сколько лет лечился, сколько лет все вроде нормально. Я только, когда Грудинину встречать, только мы с ним разговаривали. Он обещал прийти. Мы же вместе были. Я перезвонил, разговаривал. Приду, сказал. Ты в кафе обещал еще. И он второго пошел к другу куда-то на южку, Новоюжку. Родные Анатолия Николаевича, сослуживцы, боевые друзья, соседи. Сегодня мы провожаем последний путь Анатолия Николаевича. По этому поводу траурный митинг решите объявить открытым. Слово представляется представитель Союза советских офицеров, где Анатолий Николаевич состоял последние 10-12 лет, Буцеву Юрию Артемьевичу. Товарищи, простите, мне все очень тяжело говорить, потому что столько лет мы с ним дружили, служили. Отдал службе Родине сколько лет он. Был боевой товарищ. Незаменимый. Все вот, наверное, которые здесь присутствуют, наверное, знают его, поэтому собрались его сегодня проводить. Сказать о его работе, конечно, честнее служба, боевая служба, все самое главное. После вернулся, женился, семьей создал, 2 сыновей у него, все-таки как тоже боевые товарищи. Просто у меня вот не укладывается в голове, и сердце не воспринимает у меня, что его нет сегодня с нами. Мы столько лет с ним, Союз офицеров, когда создавали, 15 человек, 15 начинался. И всегда мы вместе работали, и где, когда Союз офицеров у нас сейчас по Чебоксару где-то более 4 по республике, 1000 с лишним членов Союза офицеров. Офицеры, служившие, наши служащие, все вот так эту работу проводили. Ну, в этой жизни все-таки все происходит. Произошло, первый он заболел, когда гость поймал, он всегда был такой надеянный, что вот ничего, и пришлось ему часть мартышки удалить. А здесь еще он жил, в деревне жил, мать там еще была, вот там тоже приезжал, в остальных. И вот 2 года он вот это боролся за жизнь. Он всегда был, ну как бы сказать, самый такой товарищ, который таких редко бывает. Душой открытый. Любое, что кому надо, он всегда это делал. Никогда никого ничего не отказывал. Настолько он простой был на жизни. Почему-то из дружбы он как бы у меня назывался, как я председатель, адъютант моего происходительства, вроде как был. Таким он и был. Действительно, мы с ним, вот считая с 2006 года, и вот по сегодняшний день всегда вместе дружили, всегда. Обращаясь друг к другу, что надо, помогали, ездили, участвовали во всех мероприятиях. Но вот последние 2 года он так активно, конечно, не мог, потому что еще вот в больнице заболел опять, и операция в Москву. Но стал вроде все подниматься. И надо же случиться вот после 2-го такое несчастье. И когда я накануне с ним разговаривал первого, когда Грудинин сюда приехал, говорю, давай встретимся. Приду, сказала. И в итоге так мне сообщает Ровша, его не стало. И я вот не могу никак это еще принять, что его нету. Ну что, Доля, дорогой мой, прости, что-то, может, мне не углядели. Прости, дорогой мой, ну что делать? Пока живой, да, пока другие живы, будем помнить. И я буду, не забуду, когда мы все-таки служим. Спи спокойно, и все, земля тебе будет плохо. Дорогой мой. Так, слово представляется Константинович. Заместитель командира батальона, тоже душа душу, бок о бок работали. Анолов Леонид Константинович.
все присутствующие, товарищи, сослуживцы, которые вместе служили. Нас постигло большое горе. Ушел наш боевой товарищ Толя, бессменный старшина, который тоже служил при Романове, командир батальона был. После него работал командиром Егоров Вячеслав Карлович, после Захаров, Баранов. Всех бессменно он обеспечивал службу всем необходимым, везде успевал со всеми общаться. Это был спокойный, но с юмором. То тоже помню один раз в батальоне уже на Южном поселке. Пацаны, наверное, мяч какой-то положили, кирпич, это мяч, он вышел, то как, это ногой, не знаю, палец сломал, не знаю, вот после этого тоже последствия операции на ноге перенес, может, этот случай был. Ну, короче, всем угодил, как говорится, и заслужил достойный поощрение. Смерть, конечно, никого не минует. Все уйдем в таком молодом возрасте, 60 лет, и можешь еще жить и жить. Но здесь болезнь неминуемо забирает мир иной. Соболезнования от всех присутствующих, его сослуживцев, от нас. И Толя, прощай нас, если что-нибудь ошибка была, но в моем подчинении и работал, мы с тобой всегда хорошо работали. Который вместе практически начал Антон Николаевич работать, Морозов Иван Петрович. Все товарищи, служивцы. С Антоном Николаевичем мы почти одновременно начали службу в милиции. И по возрасту мы. Он чуть больше недели младше меня всего лишь. Но вот что так случилось, что рано от нас забрали. Служили мы с ним в одном подразделении, потом он старшиной батальон перешел на работу, но все равно оба всю жизнь. В 2000-м в Чечне были вместе, на спецоперации вместе выезжали. Надежный товарищ, надежный был. И там он был на своей же должности старшиной. Обеспечение хорошее было при нем. Все ребята были. Жаль, что рано от нас уходят такие прекрасные, замечательные люди. Еще есть желающие? Брат Валерий. Старший брат Антон Николаевич, Лев Николаевич. Я могу хоронить молодых. Славик, Толик, Ваня, детство так и осталось. Жалко, как сказали, спокойный был человек, но жизнь-то спокойная. И в Москве порядок наводили, говорили, лежу на плацу, говорит, стреляет. Против своих, типа, коммунистов, типа, рассказывали. Чечню сколько раз ездили. Сколько-то нервов, сколько это. Выдержал, а был спокойным человеком. Юмор, шутник. Ой, ну пускай семья будет пухом, но не знаю даже, столько эмоций, я не знаю. Еще есть желающие выступить? Помните? Я тоже хочу сказать несколько слов. Если бы Анатолия Николаевича не знали бы, каким он был, столько народу бы здесь не было, столько сослуживцев тоже не пришли бы. Это о чем говорит? Это о том, человек был очень большого сердца, большим, хорошим другом для всех, но для меня, конечно, особенно. Ушел от меня, друзей много не бывает. Единственный, настоящий, преданный друг. Спи спокойно. Я тебя никогда не забуду. И мы тоже никогда не забудем.
Земля тебе пухом, Царствие Небесное. Не хочешь еще? Да, пожалуйста, конечно. Представьте только, а то... Меня зовут Светлана Реверус. Я являюсь представителем организации общественной Академии Атмософии, где состоял Антон Николаев очень много лет. И я хотела бы от всей организации нашей, чтобы приняли соболезнования все родственники, которые его окружали, близкие люди. Для нас это был очень родной и близкий человек, как родственник, можно сказать, потому что это был добрый, честный, порядочный человек. Он всегда честно поступал со своими близкими друзьями. Он вел очень хорошую общественную деятельность. Он был, на самом деле, человек деятельный. Везде он был, как бы, везде его рука, везде его слово, оно играло роль, потому что человек, на самом деле, душевный был. Простой, открытый для всех. Сердце у него всегда было открыто для всех. Он всем помогал и никогда ни о ком никогда не забывал. Он всегда отстаивал честь нашей организации, всегда вместе шли рука об руку. Он был хорошим соратником, единомышленником. И вместе мы делали очень много полезных, добрых дел. Вот, президент Академии уже приезжал вот с утра, он оставил венок от Академии Атмософии. Сказали, конечно, что митинга не будет, к сожалению. Вот. Он хотел тоже выразить свое соболезнование и свои слова высказать Антону Николаевичу, потому что он очень ценил и уважал его. И мы очень ценили и уважали этого человека. Он писал прекрасные стихи, он выступал с нами, даже выступал как в музыкальном коллективе, вместе пел с нами в хоре. И даже вот в Национальной библиотеке у нас сохранились вот эти видеозаписи. Как раз сейчас собирались сделать фильм про Антона Николаевича и готовили фильм вот этот вот про него. Даже хотели взять у него интервью, но, к сожалению, не успели. И этот человек, он достоин уважения, потому что он и в судах выступал отлично. Он один раз пришел прямо на костылях, и даже судья его испугался, потому что настолько его речь была такая вот сильная, крепкая, и то, что он говорил, это была правда. Я, говорит, пришел сюда сказать правду, и все его слушали, открыв рот, и никто ему слова не сказал. Вот это на самом деле был настоящие вот такие вот герои, они рождаются один раз, наверное, в жизни. Это как раз вот герой нашего времени, Антон Николаевич. И я ценю, уважаю его и очень рада, что жизнь нас вот соединила и дала возможность вместе идти, как говорится, и делать добрые дела. Спи спокойно, Антон Николаевич, мы с тобой, мы себя никогда не забудем. Очень много произведений было написано вместе, и еще будет написано, и много стихов будет опубликовано в адрес этого прекрасного, доброго человека. Это стихотворение. Это у него такое вторая была. Он и заслужил, он награжден этим писательством. Почему-то никто из этих писателей, которые он здесь, что-то сегодня нет, не хочет сказать. Потому что он действительно столько стихов, книга, сколько, это многие вот знают. У меня несколько его написано, поэтому этим тоже он славился. Вот то, что служба столько отдал родине, и плюс еще вот литературе. Вот настолько он человек был талантный, но возможный, такой простой, и все доходчиво писал эти стихи. Вот почитайте, много может получиться. Кто не поедет на кладбище, пожалуйста, обращайтесь, Антон Николаевич. По кругу, вот, да? Это как положено. Да. Давайте по кругу, мы прощаемся, круговую. Так, вот, прощаемся, имеем право так прощаться тоже. У тебя машина. Стесняются, может быть. Не надо говорить, Может, тогда пойдем? Может, стесняются люди, не все это понимают. Ударное решение. Где бы